Мы возвращаемся к нашей беседе со Славой Лихачевым. Меня сейчас волнует действительно вопрос о том, а что там будет происходить с евреями. Украина страна страшно антисемитская, мы это знаем. Несмотря на то, что евреи принимали в той или другой степени активное участие на Майдане, евреи принимают участие в противоборстве Майдану. Как бы евреи разделились, можно сказать, наполовину. Новая власть Украины, которая сегодня находится в Киеве, она пока что еще относится, то, что мы знаем и слышим, достаточно лояльно к евреям. Но вот будущее евреев в Украине, вот как-то ваша оценка, достаточно страшно на самом деле. Лёва, можно я только... не поправка, Лёва невозможно поправлять. Я добавлю. Вы не могли бы по персоналиям назвать людей, которые сегодня участвуют в новой украинской власти? Их политические взгляды, уклоны, насколько они принадлежат к крайним группировкам, к антисемитским группировкам, будем называть вещи своими именами. Или все-таки в каком-то смысле все предопределено? Судьба еврейского присутствия на Украине предопределена. Я все-таки поправлю, потому что две вещи, которые прозвучали как установочная, на мой взгляд, или не соответствуют действительности, или создают несколько искаженную картину. Во-первых, Украина антисемитская страна, это некоторый стереотип, который у нас существует в нашем историческом самосознании в силу исторических коллизий, но это стереотип, который не соответствует сложившимся в последние десятилетия реалиям. Ни социологические исследования уровня ксенофобии, ни уровень антисемитских преступлений, вандализма, какого-то уличного антисемитизма, ни попытки эксплуатации антисемитизма в политической риторике не дают сегодня оснований говорить о том, что Украина антисемитская страна. Это когда стабильно Украина, а когда нестабильно. До прихода фашиста Гитлера в Украину, там тоже как бы евреи хорошо жили. Я не думаю, опять-таки, что исторические аналогии уместны. Сегодня Гитлер в Украину не собирается приходить. И вот это постоянное ожидание, что пока что все хорошо, но ведь завтра же обязательно будут погромы, мне представляется совершенно неадекватно описывающим атмосферу в Украине. Слушай, выключи свой симферополь. Отключи его. Да, Слава, мы просим прощения. На вопрос о том, когда же будет погром, хочется ответить анекдотическим: не дождетесь. Но с чего вдруг? При чем тут вообще евреи? Подвергаются ли евреи опасности? Да, как и все граждане Украины в ситуации удобства жизни. Конфликта. Удобство жизни. Среди протестующих, расстрелянных снайперами 20 числа погибло 3 евреев. Подвергаются евреи опасности в Украине? Да. Какой-то специфической опасности? Нет. Так же, как и все граждане Украины. А специфическая опасность, которой подвергаются евреи, именно в этом контексте, связана не с тем, что ситуация дестабилизировалась, и поэтому те, кто всегда мечтали бить евреев, вот теперь-то их и начнут бить. Даже те, у кого были подобные интенции, сегодня имеют гораздо более реального врага, с которым они имеют вполне реальную возможность бороться. Если не с российскими войсками в Крыму, то с пророссийскими сепаратистами на востоке Украины, как это происходило в Харькове в последние дни. И в этой ситуации никому не до евреев. Евреи присутствуют в информационном пространстве. Евреи присутствуют как потенциальная жертва чего-нибудь, как группа, подвергающаяся потенциальной угрозе, в информационной пропагандистской кампании, направленной на дестабилизацию ситуации в Украине. Какова формальная задача российского вмешательства в Украину? Защита российских граждан, русских интересов, русскоязычного населения, национальных меньшинств от якобы ультранационалистического правительства.
Но это может быть, ультранационалистическое вы, правительство. простите, Слава, что я вас перебиваю, но просто мы как бы будем продвигаться более значительными шагами вперед. Вот вы могли бы дать характеристику нескольких основных лиц в новом правительстве Украины? Вполне, но все-таки я закончу мысль. Дестабилизация ситуации сейчас нужна исключительно Кремлю. Как основание, как оправдание, как объяснение своего вторжения. В этой ситуации то, что может происходить по отношению к евреям, будет происходить в рамках провокационных технологий в рамках пропагандистской кампании Кремля. В Украине нету групп, которые сейчас были бы заинтересованы в насилии над евреями, в дестабилизации ситуации. Не будет времени? Не будет, конечно. Я сторонник того, чтобы все шло в натуре. Новая власть сформирована. Конечно, чтобы люди ошибались, чтобы могли переспросить. Среди которых одна из трех – это ультранационалистическая партия «Свобода», ряд функционеров которой ранее были замечены в антисемитских высказываниях, включая лидера партии. Да, это было 10 лет назад. Да, Тягнебок. Олег Тягнебок, да. За 10 лет он Какова его должность научился. сейчас? Он лидер парламентской фракции. Он не получил место в правительстве, и никто из одиозных фигур в «Свободе» не получил место в правительстве. В правительстве получили место два представителя «Свободы» на должностях типа министра экологии. Оба они не были замечены в антисемитских высказываниях и в каком-то особом радикализме. Помимо парламентских политических партий, которые, можно сказать, привыкли делать лицо и скрывать свои взгляды, но на самом деле нам же не интересно, что они думают про себя и о чем говорят на кухне. Нам интересно, какова их политика, какова их публичная риторика, и в этой публичной риторике антисемитизма нет. Помимо «Свободы», более радикально-националистические группировки, которые принимали активное участие в свержении предыдущего режима и которые сейчас претендуют на какие-то должности в исполнительной власти, хотя пока их не получили. В первую очередь они ассоциируются, эти силы, с такой зонтичной коалицией «Правый сектор», принимавший активное участие в уличных боях в Киеве и впоследствии также в некоторых других городах. Лидер правого сектора Дмитрий Ерош – это человек, который не претендует ни на какие политические должности и отказался от предложенной ему должности помощника секретаря Совета национальной безопасности и обороны. Хотя правый сектор претендует на должности помощников министров всех силовых ведомств, но не получил эти должности. Сам Дмитрий Ерош придерживается на самом деле достаточно умеренных взглядов в националистическом вопросе. Более того, он критиковал «Свободу» за ее этнонационалистический и расистский подход. Однако правый сектор, как аморфная коалиция, включает в себя и некоторые более радикальные группировки. В частности, пожалуй, наиболее радикальной из них является Социал-национальная ассамблея. Это люди, которые исповедуют неонацистские взгляды. Их не очень много. Они находятся в составе широкой коалиции этого самого правого сектора. Но среди них есть, в частности, люди, которые буквально несколько дней назад вышли на свободу по, грубо говоря, амнистии, объявленной Верховной Радой, которые до этого сидели по обвинению или уже по приговору о совершении ряда тяжких преступлений. Не всегда эти обвинения были, на мой взгляд, оправданы, но в любом случае это радикальные люди, это люди, вышедшие сейчас из тюрьмы. Не будет, Саша, ничего вредить. Не будет времени? Не будет, конечно. Я сторонник того, чтобы все шло в натуре. В натуре. Насколько Они они не влиятельны? определяют. Насколько они влиятельны в обществе? Они популярны сейчас в обществе, потому что они ассоциируются с самым последовательным и эффективным сопротивлением предыдущему бандитскому режиму. Правый сектор – это просто герои Майдана. Правый сектор – это те, кто приняли на себя самый серьезный удар. На самом деле это не совсем так, и это не подтверждается реальным Мы анализом говорим о уличных боев. интервенции России в Украину, о вооруженном противостоянии. Как я понимаю вот из ваших слов, что главным составляющей этого противостояния будут именно эти правые силы, вот эти
как вы сказали, пронацистские какие-то силы, то они будут завоевывать все больше и больше популярных. И в конце концов это как бы приведет к погрому. Ну вот опять, когда же будут погромы? А я не сказал, что это пронацистские силы. Я сказал, что в рамках широкой коалиции присутствуют Это также сейчас, сегодня. оригинальные Это неонацистские сегодня. группировки. Сегодня. Да, в ситуации, в которой армия, Министерство внутренних дел, силовые структуры и органы госвласти не в состоянии обеспечить защиту суверенитета и территориальной целостности, люди, которые призывают взяться за оружие, они, безусловно, пользуются популярностью среди населения, потому что население видит, что государство не справляется, но есть люди, которые имеют боевой опыт и которые вызываются защитить территориальную целостность Украины. Ну, до евреев ли им в этой ситуации? Ну, какие погромы? Есть российские войска в Крыму. Слава, Есть, я должен просто сказать, ваши симпатии и антипатии совершенно очевидны, так же, как, наверное, и наши. Здесь дело на самом деле не только в евреях. Мы уже заканчиваем, потому что вот нам показали время стекло, мы еще продолжим. Вопрос вот в чем. Дело не только в евреях, понимаете? Дело в общей как бы... Вот есть одна неправильная позиция, одна неправда. Вот что я хочу сказать. И есть как бы много вопросов относительно второй позиции, я имею в виду Украину. А вопросы эти остаются. Понятно, что позиция России уязвима, непривлекательна, не только с точки зрения Украины, но и всего мира. И вызывает огромное количество справедливой критики. Вопрос к Украине, понимаете? Потому что, как я понимаю, новая Украина, это как бы новая Украина, новый режим, новое общество. Это то, что, кстати, вы не знаете это в силу возраста, то, что происходило летом 1968 года, не сравнивая никого ни с кем, в Чехословакии, когда было обновление, был новый режим с человеческим лицом. Вот этот вопрос, я думаю, не менее кардинальный, чем интервенция в Крым и чем отношения России и Украины. Ну, смотрите, можно говорить, что существуют радикальные группировки, да, пускай они маргинальные, которые действуют радикальным образом, в том числе, которые практикуют насилие. Но что такое нерадикальная группировка в условиях внешней оккупации? Что такое нерадикальные формы? И до, простите меня, до оккупации русской. Да, существовали и как-то никого не громили. Вот как-то странно, а никого не громили. Сидели в тюрьме. Ну, Кто-то сидел, кто-то не сидел. Нет, но сегодня я понимаю, что как бы, любой человек, который связан с Украиной, он действительно стоит на стороне новой власти. Это Мы неправильная все установка выступаем, вопроса. Не на стороне новой власти, Да. на стороне Справедливости. Вильной Украины. украинского суверенитета, на стороне... Нет, на стороне справедливости. Оставим суверенитет в покое. Да, можно То так, есть можно так сказать. Дело Россия не, поступает несправедливо. дело не в Украина лицах, которые заняли защищается. новую власть. Дело Да, но в это ситуации. все правильно. В этой Но- ситуации дестабилизация и возможные угрозы исходят не со стороны националистических группировок, не со стороны Вот новой этот как украинской бы власти. оптимизм ваш, я не очень как бы вот Да. до меня Не дошел. оптимизм. Я Нет, не понимаю. Это пессимизм. Вот просто мы закончим сейчас. Я просто хочу сказать, что когда вы рассказали о замечательном человеке Игоре Моисейчуке, который сидел в прямом эфире с нацистским знаком, я просто напомню, что за это вообще люди получали очень строгое наказание не только при советской власти, но и при режимах в Англии, послевоенных Франции, Америки Нет, и других стран. Германии. Я уже не говорю, нет, Германии. я закончил. И, конечно же, в Германии. То есть, что я хочу вам сказать? Не, но он не со свастикой сидел на Вы футболке, сказали, с символом на- украинских национал-радикалов. Хорошо. Он как бы использует- Слава, я надеюсь, что мы продолжим это. Спасибо большое. Спасибо, Слава. Я как бы тоже желаю Вильной Украине, Украине. да, в Украине вот этой незалежности. Ну и посмотрим, как будут дальше развиваться события.